Це закритий табір для біженців Аль-Холм на півночі Сирії, де утримують близько 70 тисяч людей, здебільшого жінок та дітей бойовиків ісламської держави. Більша частина з них громадяни з Сирії та Іраку. Тем понад 11 тысяч иноземцы. Добровольская ина с Украины. Как вы сюда попали? В лагерь нас привезли машинами. Откуда? Из Багуза. По Гузе уже был холод. Выйти из Дауля вообще было практически нереально. Кто пытался выходить, их ловили, возвращали, в тюрьму, сажали, били, избивали. Мины были, Мины были да, вот одна знакомая, у нее было шестеро детей, когда они выходили из Дауля, платная дорога, они выходили, заплатили деньги, их выводили, ее дочку расстреляли, убили. 15-летняя девочка была. Сколько Ой, здесь Украина? Украина, ну вот мы, и есть еще 11, да, и полячка. Да, ми з українцями в принципі баршинство до дізнання В лагері, да там давлю практически друг друга не знали. <реку> Інна Добровольська потрапила до Сирії у 2014-му. Того ж року, коли на цій території терористи оголосили так званий халіфат Ісламську теократичну державу. Ми зможу сюди приїхали. Сюда йому приблизили школу відкрити. И он преподавал, даже было видео в интернете, где он говорил, что открыли школу для русскоговорящих детей. И он там работал. А я просто видела, он мне показывал видео по интернету, где дети маленькие были, остались сиротами, там в крови, разбитые, порванные. Мне жалко их стало. Поэтому я тоже ехала сюда, как бы, с намерением, что я буду детьми заниматься. Я даже мужу говорила, что если ты будешь видеть детей, которые одни остались без родителей, приводи их ко мне. На руках у інни син вже від другого чоловіка, який був бойовиком ісламської держави. Перший загинув від осколкового поранення, а згодом померла п'ятирічна донька. В Альхолі Інну та інших жінок отримують більше двох років. По кого здобув? В лагері? Так. – Так, Кожен день боремося за життя. У нас туалети праржав'яші кришки зверху, падають туди. Были случаи, когда дети проваливались в яму, и мама, ребенок просто застревал на палках, мама вытаскивала. <связано> вот там у нас есть вышла нефть. Но там дети часто бывало и, и пачкали, и уходили туда, и хели успевали вытаскивать. Опасности везде много. Между собой вот у нас, например, тоже мальчики приходят, кидаются камнями. Ему маленького столько раз уже голову разбивали. Поэтому машины, водовозы, сколько случаев было, когда давили насмерть. У 100 кілометрах звідси у другому таборі для біженців Рош утримували ще одну українку іман. Це вигадане ім'я жінки дружини двох загиблих бойовиків ісламської держави. Нам дозволяють поговорити з нею у кабінеті адміністрації табору. У Сирії іман провела 8 років. Я да, уехала из исламского государства тогда не было еще что в 2013 году не было, это уже объявили в 2014 году. Ну как бы, ну объяснил, что есть прям нету такого прям, как здесь нормально, люди живут и не будут жить, то есть ну, не бойся там это. Приезжай, привези детей я хочу, чтобы мои дети жили здесь. Как я и приехала, потом уже, да, потом я уже все увидела своими глазами как бы. Что происходит, как контрольных меня. Потом как-то выйти не, не. Ну, как собой а, а свое мнение могли бы сказать по поводу того, что вы видели э, на территориях под контролем исламского государства? Я, э, я постоянно запертила. То есть когда мы же не стало, нас поселили в дом в дом. Особо оттуда, там тоже, под охраной, оттуда никуда ты не лезешь. То, то, что я могла слышать, я могла слышать это все там, далеко. Так вот, я не видела. Там где-то идут бои, там где-то скинули бомбу, там это да, я могу. Но я постоянно, и как я там уж вышла до да, азербайджанца, как бы то же самое. Я постоянно дома. Он уезжает там, мама лет, на это. Я все время сидела дома. Как бы, и, ну, как бы женщине запрещено, как бы без мужа выходить там из дома, там, в одиночку гулять или куда-то съездить, там ну, запрещено категорически. Сколько времени вы здесь находитесь? Год, уже год, вроде год. А до этого? До этого в холле два года. Получается, в общем, три года получается. Как да. я нахожусь в паре. Тут в основном живут за счет перевода. У кого есть перевод, те живут хорошо, а у кого нет, то тут вот кинчивается, как я, например, сейчас. Мне утром даже не нашла, чем покормить детей, верите? Я... Соседка звонит покушать, я их покормлю. Это соседка, подружка с И так и живем. Жінки, з якими нам вдалося поспілкуватися, стверджують, що не знали про злочини терористів, коли приймали рішення поїхати на підконтрольні ісламській державі території. Тепер все, про що вони просять, це аби їх повернули додому. Скажи, що ти ж дожимо. Очень ждемо, щоб нас забрали. Ось мої внуки кожен день моляться, просять, щоб нас кусили, забрали акцію. Обидва табори контролюють сирійські демократичні сили, військовий альянс, основу якого складають курдські загони самооборони, які ще кілька років тому воювали з ісламською державою на цих територіях. У таборі Альхол хол 70% мешканців це діти, які виховуються в дусі тероризму та ідеології ісламської держави. Навчають їх цьому їхні батьки. Їм нав'язують ідеї, що будь-який християнин, єврей або езід це безбожник, а значить, його потрібно вбивати. Навіть мусульмани, що не дотримуються їх ідеології, це вороги, яких треба знищувати. Така ситуація це велика загроза і проблема не лише сирійського курдистану. У цьому таборі 11 тисяч людей. І Земці обов'язок кожної країни повернути цих людей на батьківщину і зайнятися їхньою психологічною та релігійною реабілітацією або навіть перевихованням. В іншому випадку у нас виросте нове покоління бойовиків ісламської держави. Аллах! Перебуваємо у Камишли, місті на північному сході Сирії неподалік кордону з Туреччиною. Це місто всіє на блокпостами та розділене на квартали, більшість із яких контролює курдська адміністрація. Однак окремі райони підконтрольні урядовим військам Башара Асада. Саме у Камишли тривають переговори щодо репатріації українських сімей із закритих таборів для біженців. Альфал та Рош. Вести переговори із курдською адміністрацією Україна повноважила почеснику консула Бербілі Фархада Шакера. Он поясняет, чему это долгий и нелегкий процесс для Украины. Каждый отдельный раз ведется отдельный переговор с теми местными властями, которые контролируют эту территорию. И поэтому независимо от того, там это один человек или сто человек, ты проходишь ту же процедуру. И самое главное, эта процедура она нестандартная, то есть нет определенной инстанции, к которой можно к ним обратиться, и каждый раз пойти по той же цепочке. Уже третий раз мы тут, и каждый раз по-своему, каждый раз по-другому, каждый раз, получается, по-разному, по получается. На официальном уровне это невозможно, потому что ни одна страна не может рисковать без мирового сообщества, выйти на прямые переговоры, на, на, на официальные переговоры с ними, сложности на в В принципе, тут местные самоуправления готовы вести. Напрямую, і це намного прошено ніхто не, не може рискавати, ні, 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 ні ніхто не захоче вести прямі переговори, діалоги, офіційності міжнародні правозахисні організації Human Rights Watch Наголошують, що безстрокове утримання жінок у закритих таборах це порушення міжнародного права. Однак додають, репатріація жінок не виключає і належного розслідування щодо їхніх дій даному випадку… опять же идет речь о совершенно незаконном фактически удерживании людей без суда и следствия, не было соблюдено их право на справедливый суд, поэтому совершенно исключено оставлять людей в этих условиях, оставлять украинцев в этих условиях, это просто недопустимо. И это обязанность Украины в данном случае вернуть их на родину, репатриировать их, но это не исключает того, что когда их репатриируют, то те, кто э, должен предстать перед судом или поднести ответственность за какие-то действия, да, если есть основания подозревать, что они совершили преступление, то они могут, э, можно провести судебное разбирательство, Это лагеря курдская администрация называет этот лагерь женщин, которые здесь живут домами женщины, боевиков исламского государства. Что вы по этому поводу думаете? Ну потому что они нас забирали оттуда из багуза. Они же мужчины отдельно, женщины отдельно забирали. И мужчины. Мужчины. Мы как бы все были в исламском государстве. Поэтому нас так и называют. А боевики, не боевики, я не знаю, это... Да. Мнение, наверное, каждого. А что вы по этому поводу Боевик ли я или боевики ли мои мужья? Да. В мире разные ситуации бывают. Бывает, что мы живем на войне, но мы занимаемся не убийством, а спасанием жизни, обучением, образованием, там помощью. На войне бывают разные люди. Совсем не обязательно, что они приехали убивать. У меня убили дочь, но я не иду, их не стреляю и не убиваю. Я не обозляна, но я понимаю, так должно было бути. Я нічого не могла йому. У межах четвертої спецоперації вдалось повернути Іман та її чотирьох дітей. Водночас ще десять українок разом із дітьми очікують на репатріацію. Хочу поблагодарити всіх тих, хто допомагав мені в. Цьому. Ну не плачь, все хорошо, не плачь. Говорю. Всем спасибо. Они на свободе пережили ужасы спасибо. войны. Я очень надеюсь, что мы вернем всех остальных.